я в рот ебал. Очень пидорасует, хуй мне прям банал. Шай-лушай. Всем здравствуйте, вы находитесь на новой передаче от компании Оулик, нижнее подчеркивание 42, нижнее подчеркивание Тартар, которая называется «Природа вот континента». Сегодня мы поговорим о ботанике. На экране вы видите пиписную травку, с латинского пенисная травка пидоров. Этот вид травки растет в дальних лесах самогонки, также ее можно встретить около реки Абумбум. Брат, на вид сверху переходи. На экране вы видите разновидность крапивы обыкновенной, но этот подвид отличается тем, что на нем нету шипов. Эти растения можно найти у нас в подвале и повсеместно, их можно применять в пищу и покуривать. Да заебал, выведи траву уже на экран, пидорасина. Да иди ты нахуй. Да не вырубай ты у нас прямой эфир. Когда